Здравствуйте, уважаемые коллекционеры английского языка. Я вам сегодня предлагаю два слова, которые совершенно необычно читаются. Первое слово – это тесто. Я думаю, что многие его уже встречали. И произносится оно dough. Очень похожее на него слово, и, казалось бы, вроде как можно также прочитать, но нет. Это слово произносится как cough. Вот у вас сегодня два слова – dough и cough. Что делать со всеми этими словами? Просто постепенно коллекционировать, вы несколько раз встретитесь, осознанно вспомните, как они произносятся, и они уже будут у вас в копилочке. Так что коллекционируйте с удовольствием.